Майже 100 мотогонщиків із різних областей України, у тому числі Луганської і Донецької, приїхали 21 червня до Краснограда, аби взяти участь у черговому мотокросі. Офіційна частина гонки розпочалася з параду учасників і підняття державного прапора цього року. Цю почесну місію виконав гість із Києва, майстер спорту Петро Горбатенко. Привітав мотогонщики і відкрив змагання особисто Красноградський міський голова Володимир Максим. Добрый день, дорогие друзья. Приятно в очередной раз встречать на Красноградской земле, еще спортсменам, это красменам Украины, семи областей, невзирая на погодные условия, которые немножко ухудшились, собралось большое количество спортсменов. И хочется сказать, что для настоящих спортсменов любые трудности тем более... Время делает борьбу более важные результаты это победы. Поэтому хочется пожелать всем, конечно же, безнадежности на трассе, но главное, чтобы в на борьбе сильнее. Сейчас тренировочный заезд у нас на Кобе, прошу участников. Теплые слова на адрес участников и гостей свята сказала заведующая сектором <просу> молодежи <просу> и спорта районной и державной администрации Оксана Сиплатова. сегодня открываем вам свои и желает успешного, успешного старта, да, победительного финиша. Пусть ожидание каждого исполнится. За словами організатора традиційної мотогонки, яка була присвячена Дню молоді Олега Гусєва, незважаючи на погодні умови, вони зробили все можливе, щоб змагання відбулися, і до Краснограда приїхало якомога більше учасників. Ще ти року травня точніш немножко повозівся. Приміняли саме пичне средство для цього, лопати. Ну, Пока слава богу, все в порядку. В мотокроссе называют э, это пластилином. Всем, конечно, нравится, но в большей степени все довольны. Да, количество участников, э, порядка 100 э, гонщиков с разных э, городов Украины. С Киева, Прилуки, Кривичу, Запорожье, Европетровск, Харьков, Полтава. Все наши постоянные гости. Хотелось бы отдельно сказать спасибо, конечно, за мужество тем людям, которые приехали с Донецких, с Донбасса. Это и Славянск, и Краматорск. И... Доброполе, Терновка. Вот. Люди и в малышах, и в 50, и в 65 выступают. Не в ветеранах. За это им, конечно, большое спасибо, что поддержали нас спортсмены, своим присутствием. А Красноградца, что можно сказать. У нас, как вы знаете, два клуба. Вот. В принципе, и в том клубе, и в том клубе есть по экипажу, есть гонщики. Хотелось отметить семью Пескуновых, Сашу и Леру. Папа иногда выезжает в классе ЧЗ, воздушно-масляное охлаждение, это уже класс. Да исторически, можно сказать, уже таких мотоциклов даже не выпускают. Вот. Лера в прошлом году, 9 июня, заняла второе место среди девушек. Саша Пескунов, призер чемпионата Украины, призер многочисленных гонок. Будем наблюдать, будем смотреть, будем болеть. Пусть, как говорится, будет сильнейший. Про особливості мотоперегонів, кількість заїздів і класів розповів спортивний коментатор Володимир Троцко. Ну у нас виходить по програмі змагань різні класи мотоциклів. Це мотоцикли з коляскими екіпажами, до тисячі кубков машини. Значить, там по моєму сейчас в призводительному списку п'ять екіпажів заявлено. Ну надіємося, що буде і красноградський екіпаж участвувати. во всей этой круговерти. Класс ЧЗ – это воздушное охлаждение, это бывшие мотоциклы ЧЗ чешского производства и популярный класс, который был в 80-х годах. Сейчас эта техника, будем говорить, сильно устарела. Если она еще где-то и осталась, то вот часть любителей приезжает в соревнования. И если есть такой класс, то ребята отвлекаются. Но класс хобби – это любители. У кого какая техника есть, люди выступают на этой технике. Это э, в любители входят э, те, кто вот, два и более лет э, не участвовали э, в мотокроссе или чисто любители. Значит, э, есть такой э, класс мастер, но он у нас не представлен, этот мастер-класс. Значит, э, у нас э, получается э, класс MX1, MX2. Это э, класс 250 э, кубических сантиметров, э, 500, 125, э, которые будут ехать вместе, но зачет будет у них э, раздельный. По списочному состоянию я сейчас не готов сказать, почему списки только готовятся. Ну и класс, э, вот самый такой, я думаю... Э, ветеран класс, это, наверное, популярный класс, и могу сразу назвать. Здесь будет Игорь Михневич выступать и Игорь Сова из Харькова. Михневич из Полтавы, а Игорь Сова мастер спорта из Харькова. Популярный кончик, он все время выступает по 148 номером, и надо отметить, что здесь он на этой трассе Красноградской не раз уже отличался и своим призовым местом, ну и, во всяком случае, желанием и рвением показать себя в полной красе. Ну, а детки это детки, это продолжающее поколение от 5 до э, 14 лет. Это класс э, 50 кубических сантиметров, 65, 85. 85 представлен э, на сию минуту пока лишь э, одним только участником. Серед цьогорічних учасників мотогонки хотілося б відзначити родину Ляшенків із міста Слав'янськ. Незважаючи на непросту ситуацію в їхньому місті, вони приїхали до Краснограда на гонку. У ній брали участь сини Ігоря Ляшенка, шестирічний Артур та семирічний Тимур. У класі до 50 сантиметрів кубічних Тимур Ляшенко став переможцем. Мене зовут Ляшенко Руслан. Це два моїх сина Артур Ляшенко і Тимур Ляшенко. А Артуру шесть літ Тимуру сім. Мы приехали сюда на соревнования из города Славянск, Донецкая область. Хотим покататься по вашей трассе, попробовать поучаствовать в соревнованиях. Я не занимаюсь спортом, к спорту только, спортом только занимаются мои дети. У них большое желание кататься на мотоциклах. Олег Гусев пригласил нас на соревнования. Спасибо ему, он предоставил нам жилье то есть помог нам с проживанием, посодействовал к нам приехать сюда. У нас сейчас в городе неспокойно, как бы не до занятий спортом, у нас сложная обстановка, но несмотря на это мы решили все-таки съездить на соревнования, как-то как развеяться и детям ну, как бы сделать отдых небольшой, потому как они в этом году никуда не выезжают, ни в каких соревнованиях не участвуют, возможностей такой у нас нет. Тренироваться у нас тоже не было возможности, но мы сегодня как бы, у нас будет и сразу и тренировка, и соревнования. Хотелось бы пожелать всем участникам мира над головой, как бы это не звучало банально, но сейчас это очень актуально. Поэтому мы раньше тоже думали, что это такое мир над головой. Это как бы ну, пустые слова. Но когда коснулось нас, то мы очень сейчас ценим это, эти слова. Ще одні молоді учасники мотогонки із селища Тернівка Дніпропетровської області. Незважаючи на юний вік, хлопці вже мають певний спортивний досвід і особисті перемоги у цьому виді спорту. Мене звати Артем. Мені 12... 11 років. Я приїхав в місто Красноград на змагання з міста Терновки, Дніпропетровська область, Павлоградський район. У мене є мотоцикл і названня КТМ. Я уже занимаюсь ну, два года. Мне очень нравится этот спорт. У меня уже много побед. Меня зовут Игорь. Я тоже приехал на, на снимание. У меня мотоцикл называется КТМ 65 э, кубических сантиметров. И сколько ты уже в мотоспорте? Э, три года. Четвертый пошел. Мне этот вид, вид спорта нравится. Он екстремальний, цікаво долетіти чи ні. Хотілося б відзначити і наймолодших учасників красноградців. Це представник спортивно-технічного клубу Екстрим Мото, шестирічний Максим Кохтенко. Його тренує дідусь, майстер спорту СРСР Анатолій Кохтенко. Ну, я, насколько меня зрители Красноармейского района, наверное, помнят. я Коктейлько Анатолий Петрович, мастер спорта Советского Союза. Тренер экстремота клуба. Вот мой внучек, самый младший спортсмен в нашем клубе. Ему в этом году исполнилось 7 лет. И он уже участвовал в 8 соревнованиях. Из 8 соревнований имеет 5 медалей. Хотелось бы пожелать всем молодым деткам, особенно родителям, чтобы они занимались ну, своими детьми. Все-таки спорт ⁇ это 50, неотъемлемая 50, 50. часть жизни. Усі, хто завітав на мотогонку, отримали масу вражень, адже мотоспорт особливий вид спорту. Зазначимо, що в класі мотоцикли з колясками екіпаж Красноградського спортивно-технічного клубу Техноспорт Красноград у складі Андрія Бричка та Руслана Гнутова у першому заїзді посіли друге місце. А за результатами другого і третього заїздів стали третіми. Усі переможці відзначені грамотами, медалями і призами від організаторів змагань.